страдала кровля, получить компенсацию от ЖЭКа. Что для этого нужно? Договор поставки, договор надания послуг. Если вы самостоятельно не восстанавливаете, если восстанавливаете, ну, проведение работ, да, кто-то угу. должен их провести. Если да. вы сами, то мы, в принципе, можем сделать совместно с вами дефектный акт в котором указать какие были повреждения вследствие чего наши выводы касаемо этого и какие работы Это нужно... да. какие работы нужно провести и какие материалы нужно сюда использовать угу. без указания, у нас нет привязки указания какие именно по какой торговой марки и так далее просто там например ну, водосток сечение 125 там желательно белый цвет, потому что там белый фасад. Ну и вот, вот так так описательная часть и все с этим с этой бумагой даете уже в джек и соответственно к этому всему тоже смета в эти самые розничные цены на сегодняшний день вы даете и говорите вы проведете сами или мы вот вот есть мета есть акт проводим проводим Рофер Дальницкая 50 находится, ну, загуглите контакты Константин Мирогрупп. Потому что, надеюсь, вам было полезно. в следующем видео спрошу, как быстро это делается.